Добрий вечір. скажіть, будь ласка, як краще організувати предноворічний новорічний корпоратив? О! Зарані, бриди праздновать. все будет хорошо. В коллективе друзей своих, родных, близких, с весельем, с хорошим ведущим, с музыкой и с водкой. Надо заказать самый лучший ресторан, самый лучший, точнее, самый лучший гостей и, ну, конечно, самое лучшее настроение. Потребнее инвестиции. Музыка потребна. Потребен народ. Музыка однозначно. Телеканал «Руданов» однозначно самая лучшая, самая прекрасная ведущее. Прежде всего мы придумываем тематику вечера. Под него уже подбирается музыкальное сопровождение, объявляется, какой будет рискот. Люди готовятся, причем именно у нас люди готовятся заранее, подбирают добросовестно, ответственно, костюмчики к себе. И затем мы прописываем сценарий. И самое главное, это а, что мы объявляем людям, они должны принести с собой хорошее настроение. Обязательно, наверное, должны быть какие-то конкурсы. Обязательно хорошая выпивка. Конкурсы, интересные выступления, может быть, какие-то необычные. Мировок какой-то необычные конкурсы. Надо позвонить нужным людям, которые все это знают, умеют и... Не, не заморачиваться по этому поводу, пусть заморачиваются эти люди. Можете сказать, да, ты наикраччестный предноволичный корпоратив, у вас был? Да, вот прошлом году мы праздновали со своим коллективом. В обычном заведении, в кафе, как бы все было привычно, весело, ну, мне понравилось. Да, самое нормальное. А, а наигирши? Был наигирши? Да. Ничему наигирши? Да, наигирши он был, потому что мы просто не собрались его не отпраздновали. Всегда хорошо все проходило. Весной тоже. Они все самые лучшие. В домашних умовах. Был. Корпоратив. Доброе. А наигирши был? Наивший? В моей жизни нету наившего. В моей жизни все самое лучшее. А можно сказать, это наикрасивейший предноворечный корпоратив? Конечно. Это было в прошлом году. Мы сделали ретро корпоратив. Черно-белое кино было. Все наши сотрудники получили колоссальное удовольствие и посчитали, что это, пожалуй, их самый лучший корпоратив, который был. Доброе. А чему у вас наихиший корпоратив? Я его не помню. Лет пять назад. Город Киев, ночной клуб, интересная программа, интересные люди. Я считаю, все зависит от человека. Праздник может быть в душе, и поэтому плохих праздников не должно быть. Сейчас уже не вспомню, но были интересные какие-то выступления, балеты, разные фейерверк! О, фейерверк! Самое главное. что самое главное на корпоративной Коллектив. Главное, дружный коллектив, чтобы не было никаких там разногласий, ненависти. Главное, чтобы было дружно понимание между друг с другом. Компания. Есть веселье, компания, значит, все отлично получилось. Настроение. Компания. Святковый настрой. Рядом друзья, самое главное, чтобы были. Хорошие то настроение, с которым люди приходят изначально. Если ты приходишь уже расстроенный, либо девчонки могут быть расстроены, что у кого-то такой же наряд, как у тебя, у кого-то кто-то не успел прическу сделать, а, вот у, у мужчин намного проще. Они всегда в хорошем отличном настроении. И, наверное, самое главное, это музыка. Дед Мороз и Снегурочка. Дед Мороз, который раздает подарки. А Снегурочка, которая танцует на столе. Главное на следующий день вспомнить, как все было в прош... на прошлый день. И все, и все будет нормально.